провода, тук по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь.